Другой миф про лихорадку, что при лихорадке вам необходима капельница. Это не так. Если вы способны выпить таблетку, если вы способны выпить сироп, пейте его. Я думаю, что стакан воды вы тоже способны выпить. Поэтому не надо верить мошенникам, которые хотят за большие деньги ввести вам препараты внутривенно. Вы в этом совершенно не нуждаетесь. В случае, если у вас очень тяжелые проблемы со здоровьем и вам необходима госпитализация, то надо идти в больницу и ложиться в больницу, а не делать такие манипуляции в домашних условиях. Потому что любое введение препаратов может вызвать анафилактический шок. Об этом не надо никогда забывать. И в условиях дома вам оказать нормальную и адекватную помощь не получится.